Вспомним несколько хадисов. Значит, есть такая глава, называется глава о необходимости скрывать недостатки верующих людей и о запрете распространения их недостатков, если в этом нет нужды. Аллах сказал: «А'уду билляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Инналлазина юхиббуна ан таши'аль фахишату филлазина аману лахум азабун алимун фид дунья валь ахира». Сура Ан-Нур, аят 19. Воистине те, кто желают, стремятся распространять мерзость среди верующих, для них мучительное наказание в ближайшей жизни и в последней жизни. Вот. Есть люди, которые любят распространять провокации, разные, настраивать друг против друга, одних на других. Таким людям просто за то, что они любят, желают это, даже, может, даже еще не сделали, но план себе построили, все, их ждет мучительное наказание и в этой дунья, и в последней жизни в ахирате. Поэтому очень опасно распространять мерзость, распространять дурные новости. И тем более говорить то, чего нету. Хадисы по этой теме. Ан Аби Хурайра радхияллаху анху, ан Набии саллаллаху алейхи ва саллям, قال: لا يستر عبد عبدا في الدنيا إلا ستره الله يوم القيامة. Раваху Муслим. Абу Хурайра радхияллаху анху передает хадис от посланника, от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям, который сказал: если какой-то раб, человек имеется в виду, раб Божий, скроет другого раба Божьего в этой ближайшей жизни, то обязательно Аллах скроет его в судный день. Есть такое понятие сатр. Сатр — это значит закрывать, прикрывать. Вот кто-то спит, например, твой сосед или друг, или даже сын или дочь, и без одеяла лег. Когда человек без одеяла лежит, он может так согнуться, как-то какие-то его габариты могут открыться. А ты возьми одеяло его и накрой. Вот это называется сатр в прямом смысле. А в переносном смысле это значит скрывать его недостатки. Бывает, кто-то что-то разбил или сломал, или какое-то, в общем, неправильное действие совершил. Об этом направо-налево не надо рассказывать. Вот он такой, он сякой, это сломал, то сломал. В общем, жаловаться — это нехорошее качество. Распространять какие-то дурные новости — это нехорошее качество. И наоборот, когда мы в судный день будем очень сильно нуждаться, чтобы Аллах скрыл наши недостатки, то, что здесь мы кого-то скрыли, покрыли, в судный день Аллах нас тоже скроет, иншаллах. У него есть имя Саттар. Саттар — это значит закрывающий недостатки. وعنه عن أبي هريرة قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: كل أمتي معافى إلا المجاهرون وإن من المجاهر أن يعمل الرجل بالليل عملا ثم يصبح وقد ستره الله عليه فيقول: يا فلان عملت البارحة كذا وكذا وقد بات يستره ربه ويصبح يكشف ستر الله عنه. Раваху аль-Бухари ва Муслим. Абу Хурайра передает, что посланник Аллаха, алейхиссалям, сказал: «Куллю уммати муафан». Вся моя умма прощена, вся моя умма защищена, вся моя умма, к ней Аллах снисходительно относится. Потому что пророк Мухаммад, алейхиссалям, за нас с вами очень много молился. Есть такой аят в суре Ахзаб, по-моему. «А'уду билляхи минаш шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим. Ан-набию ауля биль му'минина мин анфусихим». Да, такое. Значит, пророк говорит, вас любит больше, чем вы сами себя любите. Примерно такой смысл. Или
И пророк за нас постоянно дуа делал. Уммати, уммати, Аллаху махфир, уммати и так далее. И вот Аллах его дуа принял, и Расулуллах алейхиссалям говорит, что вся моя община, все мои последователи, они находятся муаф, как бы прощенные, как под особой защитой, под особой опекой Аллаха субхану тааля. Илля муджахирун, кроме тех, которые поступают явно, открыто. И спросили, что значит явно, открыто поступает. И пророк объяснил: «Аль-муджахара ан ямаля раджуль билляйли амалян». Примером явного поступков является то, когда человек ночью совершает какие-то дела. Имеется в виду какие-то нехорошие дела. А потом утром просыпается и начинает рассказывать. Вот, я был ночью там-то, делал то-то, столько-то, столько-то там чего-то такого сделал. Ну, бывает, это молодежь обычно вот так любит хвалиться. Я столько девочек испортил, столько там гулял, здесь гулял, ночью там был, тут был. И пророк алейхиссалям говорит: «Хадбата ястуруху раббу». Аллах его скрывал, но он утром становится и раскрывает то, что Аллах скрывал. То есть сам себя позорит, скажем так. И такие люди, говорит, не будут прощены. Почему? Потому что есть такое понятие, как психология толпы. Люди друг за другом повторяют какие-то действия. Если ты услышишь, что кто-то такой, что-то такое сделал, и думаешь: а я чем хуже, я тоже могу. И начинаешь за ним повторять. И так этот грех распространяется в обществе. Поэтому, если грешил, об этом никому нельзя рассказывать. И как-то это афишировать, как-то это представлять и так далее. Или если тебя спросят: а ты там, когда был молодой, курил или не курил, надо сказать: не твое дело, не твое дело. И не надо говорить: да, я курил, но потом я вот раскаялся, сейчас я хорошенький. Нет, так. Надо скрывать, и свои недостатки скрывать, и чужих недостатки скрывать.